Следующее стихотворение из сельской жизни «Стук в ночи». Спит село, погрузившись в ночную постель, от забот отойдя и хлопот. Лишь весеннюю слышно повсюду капель, она людям надежду и радость несет. Для нее нет делений на день или ночь, ведь природный размеренный темп в жизни может всегда безвозмездно помочь успокоить натруженный мир. И лишь один только стук в тишине разрешен, как присутствие жизни земной, стук сердец с биоритмом земли в унисон, сладким сном приносящим